Обратите внимание на этот жест. Рисунок рта напоминает изображение месяца, перевернутого рогами вниз. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Безжалостный человек. Он характерен для сварливых людей, которые часто оказываются безжалостными к своим врагам и вызывает две полные горечи складки в углах губ. Рот, чей рисунок напоминает перевернутый рогами вниз месяц, свидетельство презрения или отвращения. Эти люди встречают упреки с таким ангельским видом, что их просто невозможно обвинить в откровенной и банальной озлобленности. И тем не менее, злоба подобных личностей порой отчетливо проявляется в их поступках. Чем они богаче или знаменитее, чем сильнее усыпаны похвалами, тем больше шансов на то, что они ведут жизнь полную самых фундаментальных разочарований. А значит, завидуют тому, что не сумели присвоить. Мы плохо представляем себе, до какой степени богачи охвачены фрустрацией. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель. Узнаем о человеке. Все.